предприятия продолжают подготовку к отопительному сезону, который, к сожалению, начнется у нас несколько позже, чем в предыдущие годы. В пятницу было совещание первого зама губернатора, была подтверждена информация, что задача на снижение потребления газа на 30% остается реальной в этом отопительном сезоне. Собирали всех тепловиков, в принципе, все понимают, что снижение параметров подачи теплоносителя, можно, конечно, немножко снизить, но значительное снижение повлечет негативные последствия в виде значительного снижения оплаты со стороны населения. Бюджет считать не будем. Поэтому, в принципе, по области принято решение, я считаю, в настоящий момент единственно правильным отопительный сезон не будет начинаться 1 октября, как было в прошлом году, когда мы начали при снижении до плюс 6, и потом топили октябрь, практически весь ноябрь, когда температура была 10-12 градусов на улице Сезон будет начинаться после, скажем так, серьезного, значительного и окончательного понижения температуры. Это, Это первое. Второе. Расчеты по энергоносителям. Наш город не самый лучший, самый лучший Павлоград. Им удалось провести в мае месяце разницу в тарифах, у них 140% расчетов по газу, поэтому вопросов вроде бы там нет. По нашему городу оплата с, раз, с разницей в тарифах 70%, мы сразу предупредили, что разница в тарифах в этом сезоне учитываться не будет. Реально, в районе 20% по данным «Нафтогаза». С начала мая предприятию удалось проплатить в адрес Наркнофтогаза порядка полутора миллионов гривен из текущих платежей населения. То есть, если долг был в районе там, 31 миллиона, сейчас мы вышли где-то на 29,5 миллионов гривен. Долга перед газом, 10 миллионов разница в тарифах, даже которые ее не будет, она все равно не перекрывает эти долги. При этом, соответственно, снижается задолженность населения, и примерно составляет такую же цифру, как и сумма долга предприятия перед наком. Это в который раз говорю, начало качества отопления, вообще проведение отопительного сезона следующего зависит прежде всего от э, самих потребителей. Есть вопросы, есть проблемы, тем более я Декина не, не вижу. Если есть возможность, конечно, не знаю, этой службы начать оформлять документы по льготам субсидиям уже сейчас, я думаю, может, попросим отдельно выступить представителя, чтобы не затягивать вопрос на начало отопительного сезона. По поводу работы арендаторов хочу сказать, тоже многих волнует этот вопрос. Сейчас проводятся работы, заканчиваются по закрытому складу угля, теплой ку и железной дороге, где-то в районе Юза ремонтируют железную дорогу. Просим их, и они, в принципе, сами выступили с такой инициативой, сейчас по событиям в Донецке, конечно, трудно сказать, как у них это удастся. Ну, на октябрь и ноябрь месяц планируется начать завозку угля на площадку ТЭЦ, чтобы, по крайней мере, в городе было топливо, даже если котлы они в этом году не запустят. В среду будет вторая сессия, на которой будет выноситься вопрос сдачи в аренду главного корпуса ТЭЦ. Аренда главного корпуса ТЭЦ связана с тем, что он находится в категории аварийной опасности, реестра Украины, и надо как минимум год еще, потратить на его ремонт. По текущим работам они сейчас приступили к ремонту второго котла ЦКТИ. С налоговой решается вопрос аренды второй турбины. И ими проводится уже подходит к завершению ремонта зданий по, угле, по системе углеподачи. Поэтому решение вопроса сдачи в аренду главного корпуса ЦИК ТЭЦ. Он не только там решается вопросы, порядка 100 тысяч арендной платы будет поступать в городской бюджет непосредственно. Ну и самый главный вопрос в том, что арендатору остается год практически до следующего отопительного сезона 2015-16 годов на проведение на нем ремонтов и запуска всего оборудования цикла, циклата в эксплуатацию, к сожалению, к сезону 2015-2016 годов. В этом сезоне предприятие будет работать на газовых котлах ПТВ, будем выкручиваться своими силами. Ну, и те же самые информация по воровству, то, что и водоканал говорил, у нас тоже сейчас уже начались, как-то немного обходили наши крышки, люковые наши сети. После выходных обнаружено, тоже украдено несколько крышек. На прошлой неделе была попытка воровства металла с магистральных трубопроводов. Хочу сказать, трубопроводы магистральные, большинство тепловых сетей по городу находятся под давлением. Поэтому не мучьтесь, не портите оборудование, не делайте дополнительную работу работникам предприятия. Итак, работаем в двухсменном режиме. Поэтому дополнительные работы, связанные с ликвидацией последствий воровства, как бы у нас не предусмотрены.